Вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог. Приходит день, и солнце всходит снова. А что вначале было? Было слово, было доброе слово, и свет появился из тьмы. Над водой, над землей засиял небосвод голубой. А потом? Появились растения, звери и птицы, и мы. Значит, люди? Да, люди. И я. Да, и ты. И твой ангел с тобой. Здравствуйте, дорогие мои друзья! Вот и пришло время Рождества, радостного, светлого, святого праздника. А вы когда-нибудь думали о том, чем пахнет Рождество? И вообще, какое оно? Сияющее с небес чудесной звездой или звенящее серебряной метелью за окном? Именно таким представлялось Рождество писателю Василию Акимовичу Никифорову-Волгину в его далеком детстве. А потому и рассказ его, посвященный Рождеству, так и называется «Серебряная метель». Сейчас мы начнем его читать. Итак, до Рождества без малого месяц, но оно уже обдает тебя снежной пылью, проникает по утрам к морозным стеклам, звенит полозьями по голубым дорогам, поет в церкви на всенощной «Христос рождается, славите» и снится по ночам в виде веселой серебряной метели. В эти дни ничего не хочется земного, а в особенности школы. Дома заметили мою предпраздничность и строго заявили: если принесешь из школы плохие отметки, то елки и сапог тебе не видать. Ничего, подумал я, посмотрим. Если поставят мне, как обещались, 3 за поведение, то я ее на 5 исправлю. За арифметику, как пить дать, лепят мне 2. Но это тоже не беда. У Михаила Васильевича 2 всегда выходит на манер лебединой шейки, без кружочка. Ее тоже на 5 исправлю. Когда все это я сообразил, то сказал родителям: баллы у меня будут на 1 сорт. С Гришкой возвращались из школы, я спросил его: ты слышишь, как пахнет Рождеством? Пока нет, но скоро услышу. Когда же? А вот когда мамка гуся купит и жарить зачнет, тогда я услышу. Гришкин ответ мне не понравился. Я надулся и стал молчаливым. Ты чё губы надул? Спросил Гришка. Я скосил на него сердитые глаза и в сердцах ответил: разве Рождество жареным гусем пахнет? Обалдуй! А чем же? На это я не смог ответить. Покраснел и еще пуще рассердился. За неделю до Рождества Христова нас отпустили на каникулы. Перед самым отпуском из школы я молил Бога, чтобы Он не допустил 2 за арифметику и 3 за поведение. И Бог услышал мою молитву. В свидетельстве об успехах и поведении за арифметику поставили мне 3, а за поведение 5 с минусом. Наступил сочельник. Он был метельным и белым-белым, как ни в какой другой день. Я долго стоял под метелью и прислушивался, как по душе ходило веселым ветром самое распрекрасное и душистое на свете слово — Рождество. Оно пахло вьюгой и колючими хвойными лапками. Не зная, куда девать себя от белизны и необычности сегодняшнего дня, я забежал в собор и послушал, как читали пророчество о рождении Христа в Вифлееме. Прошелся по базару, где торговали елками, подставил ногу проходящему мальчишке, и оба упали в сугроб. Перебрался через забор в городской сад, хотя ворота и были открыты. В саду никого. Одна заметель да свист в деревьях. Неведомо от чего бросился с разлету в глубокий сугроб и губами прильнул к снегу. Умаявшись от беготни, сизый и оледеневший пришел домой и увидел под иконами маленькую елку. Сел с нею рядом и стал петь все громче да громче: «Дева днесь присущественно рождает». Наверное, шел тогда тоже снег, и маленькому Иисусу было дюже холодно. И мне
до того стало жалко его, что я заплакал. «Ты что законючил?» – спросили меня с беспокойством. «Ничего, пальцы отморозил. И по делам тебе не слуху. Поменьше бы Алётова в такую зябь». И вот, наконец, наступил рождественский вечер. Перекрестясь на иконы, во всем новом, мы пошли ко всенощной. Метель утихла, и много звезд выбежало на небо. Среди них я долго искал рождественскую звезду, и к великой своей обрадованности нашел ее. Она сияла ярче всех и отливала голубыми огнями. Вот мы в церкви. Под ногами ельник, и кругом, куда ни взглянешь, отовсюду идет сияние. Даже толстопузый староста, которого все называют жилой, и тот сияет, как святой угодник. На клиросе торговец Силантий читал великое повечерие. В густой толпе я увидел Гришку, протискался к нему и шепнул на ухо: «Я видел на небе рождественскую звезду, большая и голубая». Гришка покосился на меня и пробурчал: «Звезда эта обыкновенная, Вега называется, ее завсегда видать можно». Я рассердился на Гришку и толкнул его в бок. Какой-то дяденька дал мне за озорство щелчка по затылку, а Гришка прошипел: «После службы от меня получишь». Читал Силантий долго-долго. Вдруг он сделал маленькую передышку и строго оглянулся по сторонам. Все почувствовали, что сейчас произойдет нечто особенное и важное. Тишина в церкви стала еще тише. Силантий повысил голос и раздельно громко воскликнул: «С нами Бог! Разумейте, языцы, и покоряйтесь, яко с нами Бог!» Рассыпанные слова его светло и громогласно подхватил хор: «С нами Бог! Разумейте, языцы, и покоряйтесь, яко с нами Бог!» Батюшка в белой ризе открыл царские врата, и в алтаре было белым-бело от серебряной парчи на престоле и жертвеннике. «Услышите до последних земли, яко с нами Бог!» гремел хор всеми лучшими в городе голосами. «Могущие, покоряйтесь, яко с нами Бог! Яко от рача родися нам сын, и дадеся нам, яко с нами Бог! И мира его нет предела, яко с нами Бог!» Когда пропели эту высокую песню, то закрыли царские врата, и Силантий опять стал читать. Читал он теперь бодро и ясно, словно песня, только что отзвучавшая, посеребрила его голос. После возгласа, сделанного священником, тонко-тонко зазвенел на клиросе камертон, и хор улыбающимися голосами запел: «Рождество Твое, Христе Боже наш!» После рождественской службы дома зазорили, по выражению матери, елку от лампадного огня. Елка наша была украшена конфетами, яблоками и розовыми баранками. В гости ко мне пришел однолеток мой, еврейчик Урка. Он вежливо поздравил нас с праздником, долго смотрел ветхозаветными глазами своими на зазоренную елку и сказал слова, которые всем нам понравились. Христос был хороший человек. Сели мы с Уркой под елку на полосатый половик и по молитвеннику, водя пальцами по строкам, стали с ним петь: «Рождество Твое, Христе Боже наш». В этот усветленный вечер мне опять снилась серебряная метель, и как будто бы сквозь вздымы ее шли волки на задних лапах, и у каждого из них по звезде. Все они пели: «Рождество Твое, Христе Боже наш». Вот такое оно, Рождество, чистое, радостное, святое. Ведь в мир пришел наш Спаситель. Передача подошла к концу, а потому я должна попрощаться с вами. Но прежде еще раз поздравляю вас с праздником Рождества Христова. Ангелы вам всем хранителя, дорогие мои.